Всем привет, с вами Дядя Ивка. Сегодня я покажу два способа, как можно установить машину на этом Как обычно, скачиваем два файла ну, скачиваем машину любую, чтобы в ней было два файла. Landstand, txd и ddf. DF. Открывайте программку. ggm, ggm, NM, GTA Garage Manager, что-то там, я не помню, в общем, открываете. Видим, у нас у меня вот такая x5. Потом запоминаете, нажимаете инсталлер, мануал. Потом видите вот этот DFIF модель и TXD текстуры. Txd, TXD копируйте DDF, TXD копируйте Но это лучше сначала куда-нибудь извлечь так, я думаю, легче. Возникаем. Папку закрываем. TDX. TDX переносим. это лучше не, не так. TDX переносим сюда. А df сюда. Потом нажимаете Install. Вот машина. Это первый был способ. Ищем опять любую другую машину. Это будет, значит, Лансер Старенький. Старая модель, то Извините, там как-нибудь. Скачать сервер, нажимаете. Сайт, кстати, называется nartizen.net индекс php. Пи Скачали. Это видим опять по два файла. TDF. Открывайте папку где у вас GVM. Пишем название страту. Страту. Вот так выглядит страту. москвич. Закрываем ГГ. Открываем программу, которая называется АНГ Прокара Сталер. Открываем ее. Извлекаем из архива все файлы на рабочий стол. Закидываем эти два файла сюда. Здесь выделяем, где нужно, где ваша игра находится, а вот тут выбирать. Нажимаете GTA да, 3 МГ переходим на Пишем страту. Вижу страту. Вот у нас лазер. Это было два способа. С вами был Випка. Пишите комменты, не судите строго. До свидания.